Так, все мое. Да, тут золото, наверное, да. Закроемся, чтобы меня никто не видел. Да. Что? Ага, как-то тут темно. Так, пожалуй. Все, так гораздо лучше. А! Помогите! А! Спасите! Надо вылавливаться! Черт, долго! А! Помогите! Твою мать! А! Черт! Тут охватывает все огнем! Ну зато прикольно. А! Так, давайте сломаем хотя бы один блок. Второй блок. А, пожар! Уберу эту штуку. Пускай я ее сожгу лучше. Сожгу ее. Нет, не надо ее сюда. Опа, давайте сквозь огонь. Нет, плохая идея, плохая идея. Плохая. Блоки. Пс, уйдите. Тушим, все, тушим. А! Зажигалку-то зачем? Зажигалка это зачем потушил? Твою мать! Что мне делать? Все охватывает огнем. А! Может сквозь... А, нет, плохая идея. Блин, у меня 3 хелса! Твою мать, тушим все, тушим. Все охватывает огнем. Тут. Саня ГТ сгорел заживо. Кажется, моя ловушка сработала. Он же полный нуб. Давай, тогда побежали за егошними вещичками, да. Пошли за егошними моими вещичками, да. Только если они не сжарились. Давай. Так, ловушка сработала. Так, да, вот. Да тут тоже все в огне. Боюсь. Так, давайте. Тут... Нет. Тушись! Я в огонь! Вещи, алмазы где? Все, егошнее. Наверное, зря сюда пошел. Блин. Тушим. Нет, не потушу. Нет, не потушу. А? Что? Где я? Что это? Боже мой! Что это? Блин. Боже мой. Быстро пишем таймсет. Ух. Ну, вы, короче, поняли, как устроить эту штуку. Да, ее очень легко строишь домик, строишь камин. Потом поджигаешь его, ну и все. Да. Очень легкий способ найти, как сказать, нуба. Ну, скрывается около вас. Запомните это. Это очень плохо, да. А кому понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Короче, всем удачи, всем пока. До свидули, тули, до свидули.